Доброго дня, з вами обозріватель Лайф, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні незвичайний гість Михайло Пінчук, власник зоопарку 12 місяців, який знаходиться ось зовсім поблизу Києва. Ми до ефіру трошки поспілкувалися з приводу зоопарка, з приводу тварин, але все ж таки почнемо з таких більш детальних речей. Це власне зоопарк. Зоопарк стає більш широко відомим. Ви розширяєтесь. Це було видно. Буквально останнє відвідування було видно, що ви готуєте територію під нові, скажімо так, домівки для тварин. Чого, чим може порадувати зоопарк 12 місяців найближчим часом, які плани? І вже потім будемо говорити про тварин більш детально. Дякую, добрий день. Добрый день. Uh, ну, зоопарк дійсно розвивається. Ми ще молодий зоопарк, нам всього 2,5 роки. Uh, Открилися ми в маї 2015 -го. И э, сделали ту часть зоопарка, которую необходимо было сделать как базовой, определенный набор вольеров, определенная экспозиция животных, и понимаем, что у нас есть вторая часть нашей территории, земли, которую мы теперь будем медленно, постепенно развивать, каждый год открывая что-то новое. Мы работаем под девизом, чтобы у нас каждый год хоть что-нибудь новое появилось хоть какой-нибудь небольшой новый вольер или какая-то экспозиция может быть какой-то даже дендрологический ансамбль что-нибудь чтобы человек пришел и увидел что зоопарк развивается из того что мы вот сейчас начали в этом году в мае месяце делать мы замахнулись на достаточно серьезное здание мы строим большой бегемотарий и в нем же крокодилярий мы замахнулись на серьезное здание Поездили по Европе, посмотрели, что нам больше всего нравится. Конечно, это должен быть европейский вариант, хотя бы просто по климатическим условиям такого, как в Таиланде, к сожалению, на озеро огромного на, на 20 гектаров не построишь. Но посмотрели в Германии, посмотрели в Польше. Больше всего, кстати, нам понравился старый германский бегемотариум в Тилгартене в центре Берлина. Он очень известный, и там есть целая не знаю, правда ли легенда о том, что один бегемот, если я не ошибаюсь, его звали Кнаучка жил. В конце э, войны, Второй мировой войны в этом э, бегемотариуме. И, конечно, поскольку в центре находился этот парк, он подвергался бомбежкам. И, э, увы, многие животные погибли. А вот про него говорили, что вроде бы он слышал, как начинает бомба лететь и там свистеть, или гудеть, и всякие разные и Бомба падала, взрывалась. А он в это время был далеко, вернее, глубоко. И добраться до него было нельзя. И вот там перед этим бегемотариум стоит роскошная ему статуя, и написано, что посвящается к нам. Вот мы мы посмотрели какие э, посмотрели на этот бегемотарий нам он очень понравился мы зоопарк круглогодичный поэтому мы занимаем называемся 12 месяцев и хотим чтобы зимой люди точно также приходили получали удовольствие от общения с животными поэтому мы предусмотрели большие залы в которых будут стоять большие аквариумы огромные в которых будут плавать наши бегемоты по принципу того как мы сделали наших камчатских медведей то что есть у них вольер сухопутный так это назовем а есть ты подходишь и видишь как они плавают сейчас моим по выходным самим Карпов туда больших живых очень интересно смотреть как они ловят их там играют вообще это очень интересные животные но отдельный разговор и вот мы хотим двигаться в ногу мы понимаем что может быть не осилим того что сейчас уже еще более новая волна предлагает проектирование и строительство зоопарков мы не доберемся наверное до собак до зоопарка Сан Диего в каких-то ближайшие время когда там ну, нужно ездить на машинках или на mm -hmm. поездах в течение целого дня то все не осмотришь, надо возвращаться. Или может быть сингапурский зоопарк. Но старые европейские зоопарки, которые были значительно модерни модернизированы, конечно, они имеют свои параметры, э, и у них ну, нет такой возможности расширяться. Все это в центре города. Это же традиционно. Вена, так. Берлин, Мюнхен, Киев, в конце концов, Киев. Э, поэтому мы туда внедряем вот не очень большие э, такие дома. Хотя, ну вот наш Бегемотарий 1800 метров это все-таки ну, серьезная вещь. С этими огромными глубокими бассейнами, и все это смотреть как они там будут плавать. У нас большие планы есть в том числе и некие там такие полушуточные затеи, которые мы видели в Юго-Восточной Азии. Те вещи которые чуть больше там разрешаются чем скажем в консервативной европе но мы пока это все держим в секрете угу. и когда когда придет время все об этом узнают но, если говорить про биомотарий приблизно колы можно очек что... еще никогда ни в коем случае нельзя загадывать этого и особенно что мы строим это все в лучших своих традициях бригадно хозяйственным или как он там называется способом то есть своими силами с привлечением просто бригад рабочих это не мы не можем себе позволить к сожалению нанять хороший генподрядчика которых не так много и нам какая-нибудь там условно говоря большая фирма все это построит взяв 50 процентов генподрядных мы все делаем свои. и это первая причина может быть вторая а первая в том что это же наша жизнь нам действительно интересно заниматься нашим зоопарком и мы действительно хотим построить его сами и вот ну сегодня например смонтировали еще одну ферму э, на крыше Там вчора, наприклад, залили ще одну е, силову пліту для е, басейну. Ано двігається, і mm -hmm. я бачу, як воно двігається. Так, да, чуть медленні, але давайте не загадувати. Я знаю, що воно буде. А када які основні проблеми а, зараз існують взагалі в зоопарк в Україні і, і в такого роду, скажімо, діяльності а, з чим доводиться стикатися? Найбільші складнощі, і можливо а, по комунікації з державою також цікаво. Ну, мне это неизвестно, потому что мы частный зоопарк, а так. вы спросили о зоопарках в Украине. Э, полноценных ну... круглогодичных зоопарков частных в Украине больше нет. Есть очень хорошие э, парки э, и э, открытые вольеры, летние парки, допустим, на берегу моря, есть mm -hmm. Бердянский замечательный такой летний парк. В Крыму есть, как нам известно, зоопарк, сказка. И... Но это все летние парки. Круглогодичного это совсем разные концепции и э, ну, вы понимаете, что вольеры на открытом территории это. И их в общем-то, ну mm -hmm. я я бы сказал, что это все-таки чуть проще, чем организовать круглогодичное полноценное воздушное водяное mm -hmm. отопление, оборот воздуха необходимый, все это все это чуть труднее. Проблемы, ну, в строительстве, конечно, потому что, потому что хочется построить по и сделать так это, чтобы можно было действительно сравнивать нас с европейскими зоопарками, но ты понимаешь, что когда маленькое семейное предприятие, а, пытаешься сравнивать себя с зоопарками по 100 лет европейскими, классическими, за которыми огромные державы стоят и, и следят, обращаю ваше внимание, в течение долгих десятилетий, то, конечно, это нелегко. И, наверное, основная проблема это то, что, к сожалению, мы не можем построить все, что нам бы хотелось сразу, вот так, чтобы все 26 гектаров охватить не, неохватываемое, необъятное. Мы поэтому сейчас только половину построили, вот вторую половину строим, строим, да, наверное, в течение каких-то 10, может быть, 15 лет. Наверное, скорее 15 и достроим его. Да. Но на самом деле даже и об этом неправильно говорить и думать не хочется, потому что зоопарк это жизнь всегда. Жизнь, она всегда связана с, со стройкой, на мой взгляд, как это может не... Э, парадоксально звучать, потому что стройка, она обслуживает жизнь. У тебя в зоопарке все время кто-то приезжает, кто-то размножается, увеличивается количество. Тебе хочется, ты увидел в другом зоопарке что-то новое, хочется еще. И оно так постепенно, вот у нас в планах сейчас, только вчера вечером сидели, рассматривали, красивый очень вольер нам нарисовали из искусственного гранита для наших мар. Это такие патагонские зайцы еще их называют, что-то среднее между зайцем и оленем. И наших дикообразов индийских. Вот мы делаем для них отдельный вольер, тот же с какими-то всегда, знаете, небольшими такими э, вишенками, точечками, изюминками, шутками, чтобы в зоопарк человек приходил и он получал, давай чтобы этого не было вот этот советский скучный вариант, когда ты приходишь, эти ряды клеток, ты между ними идешь и, и уже по, там кому не интересно засыпает, кому интересно расстраивается. Вот очень хорошо, что сейчас перестраиваются наши э, основные зоопарки украинские, харьковский серьезнейшим образом перестраивает, и киевский я слышал еще не перестраивается, но уже есть проект и будет. Ну, я этому искренне очень рад. Во-первых, это наше детство, это откуда, если бы не эти зоопарки, то это бы 12 месяцев не было. И то, что они там меняют все и начинают тоже применять, допустим, стекла вместо решеток, и то, что там начинаются вот это, теплые полы делают и смотрят там, увеличивают вольеры, это все замечательно. Я с нетерпением жду, когда поехать в обновленный Харьковский зоопарк, а когда уж Киевский будет, то мы туда там пойдем всем нашим зоопаркам на экскурсии. А взагалі интерес Киен, а, ну не только киян, взагалі интерес а, людей до зоопарков, то есть до вашего зоопарка, на, на прикладе вашего зоопарка, Зростає, есть тенденция до росту, и когда чаще все-таки при, приезжают в зоопарки но ну, на таком маленьком промежутке времени два с половиной года этого невозможно сказать можно взять статистику киевского государственного зоопарка да. посмотреть там будет понятно а два с половиной года это зоопарк еще не получил даже тех своих посетителей которым было бы интересно прийти вот я разговаривал с, с своими друзьями иностранцами у кого там в европе есть частные зоопарки и они говорят что зоопарк получает ну там условно говоря больше половины уже тех кто хотел в него прийти после четвертого года поэтому сейчас как как-то его не рекламирую как ты не вешай эти баннеры дорогущие и абсолютно бестолковые, как ты не разговаривай по радио про это, реклама. Пока люди сами не сходят туда, кому это было интересно, не расскажут своим, и причем не скажут свое мнение, что там действительно интересно, пойдите, или наоборот, скажут, что ерунда лучше. И вот только тогда, когда это мнение сформируется, и люди уже будут готовы или идти, или не идти, тогда ты будешь понимать. Сейчас о чем-то говорить, но, наверное, рано, потому что вот недавно мне говорили, что кто-то ехал в маршрутке прямо там мимо нашего зоопарка, начал разговор о нем и спрашивают друг у друга, что, а где же тут зоопарк? Это при том, что он тут, ну, казалось бы, в этом небольшом, небольшой да, локации да, да. нашей, в Вашегородском районе, я думал, что уже все знают. Но, тем не менее, мы абсолютно в этом не расстраиваемся, и мы очень верим, мы, ну, вот я, например, маркетолог очень плохой, но я очень верю в людскую молву, в мнение, в то, что если людям понравилось, они пришли, они посоветовали своим знакомым друзьям, и те придут, и дальше, дальше, дальше пойдут. Главное, это уровень. Если держать уровень, оно будет двигаться. А вы же знаете, что это часто, к сожалению, бывает, что открывается что-то новое, и не обязательно в Украине где угодно. Вот оно новое какое-то первое время очень хорошо держится, походит, а потом ты приходишь через э, год по инерции. Просто потому что было понравилось, а там уже, увы, и ахс и людей нету. Поэтому здесь, здесь вопрос качества, я думаю. И, ну, доберемся и туда, что доберемся и до того, что у нас будет посетителей столько, что мы когда-нибудь скажем, вот, вот теперь достаточно. Ну, властно, у да? нас налочка ПРР, пойдем мы по повернемось взагалі до нашого, скажімо так, рівня цивілізованості, який визначається ставленням до тварин. Отлично. Залишайтесь з нами.